Почему ребенок скрипит зубами во сне? Значит, причин для этого существует несколько. Одна из самых главных причин – это психическое и физическое перенапряжение. Если ребенок перенапрягается, он будет скрипеть зубами во сне. Следующая причина – это стрессы. Стрессы постоянные, хронические. То есть, если в вашей семье постоянная ругань и скандалы, то ребенок будет скрипеть зубами во сне. Следующая причина – это прикус. Если у ребенка неправильно растут зубки и у ребенка есть проблемы с прикусом, то вероятность того, что он будет скрипеть зубами, велика. Следующая причина – это недостаток кальция. Вот, если есть недостаток кальция в организме, то происходит спазм жевательной мускулатуры, и ребенок будет скрипеть зубами. Если было полезно, подписывайся, ставь лайк и поделись с друзьями.